Что делать, если ваш питомец кашляет? Если ваш питомец кашляет, не ждите, что это пройдет само. Кашель может быть связан с инфекцией, паразитами, аллергией, попаданием инородных предметов, проблемами с сердцем и астмой. Важно не давать питомцу человеческие лекарства. Необходимо наблюдать, появляется ли одышка, отказ от еды, вялость. И как можно скорее подойти на прием. Мы проведем УЗИ, анализы и разберемся, почему же кашляет ваш питомец. Чем быстрее вы подойдете на прием и мы начнем обследование, тем быстрее и легче восстановится ваш питомец.